Здравствуйте, Людмила. Расскажите, пожалуйста, свою историю и о том, как вы пришли к воде Лугела. Здравствуйте. Дело в том, что 10 лет тому назад, ранней весной, на гололеде я упала и сломала ногу. Не успела один гипс снять, как порвался на другой ноге мениск. В общем, второй гипс, короче говоря, и отсюда пошел вес. А, Из-за того, что стал вес больше, начали болеть коленные суставы. Вот. И что я только за эти 10 лет не пробовала. Какую физиотерапию не проходила, какие уколы, мази, примочки, все что угодно. А в этом году, где-то в середине августа, у меня настолько пошло обострение, воспалились коленные суставы, и каждый шаг давался с такой болью. Ну и одна знакомая моя порекомендовала мне попробовать Лугелу. Я, конечно, очень скептически к этому отнеслась. Я не поверила, потому что, в общем-то, мне показалось как-то ненадежно, но здесь уже последняя соломинка была. И, в общем, я купила курс и в первый вечер сделала примочку. И, в общем, почитала инструкцию и стала ее применять по инструкции. У меня боли прошли. В общем, намного лучше я себя чувствую. И я понимаю, что суставы не восстановятся, но если будет вот так же, то это будет прекрасно. Вот. И еще, что хочу сказать. У меня прошел утренний кашель. Он у меня был на протяжении многих лет. Вот. Так что я рекомендую все-таки людям попить, по инструкции применить эту Лугелу.